Всем привет! Это канал «Жизнь Хорватии». Сегодня мы поговорим о школах, о том, какая школа именно в нашем районе, Хорватии, остров Чёва, поселок Слатиня. Постараемся снять для вас подробный материал. Сегодня мой сын уже пошел в школу, уже в 8 утра прозвенел звонок. Конечно же, никто не хотел идти, но нужно жить, работать, учиться. Так что останемся с нами. Звонок на урок. Такой у них небольшой горик, можно посидеть, отдохнуть. Вот так, вот так дети приезжают на своем транспорте, оставляют велосипеды, Вставляют электронные самокаты. Ну, то есть это очень безопасно. Здесь находится небольшой стадион, там для них проводятся физкультуры. Вот еще один опоздачник. Такая маленькая школа. Значит, руки здесь начинаются точно так же, как и у нас. Это 8 утра. В среднем в, перво, в третьем классе от 5 до 7 уроков. Точно так же длятся они 45 минут. Есть маленькая перемена. И после третьего урока большая перемена. Это называется в руки отмор. Значит, форма свободная. Они могут приходить в джинсах, в свитерочке. То есть летом единственное, что можно футболку, но не майку. То есть для девочек это тоже должна быть юбочка приличной длины. Значит, что хочу еще сказать, с 1 по 4 класс ведет все занятия один и тот же учитель. Предметы стандартные. Я потом их перечислю подробно в видео. Значит, с 5 класса будет начинаться добавляться еще языки. Это, например, физика, химия. И... и парочку иностранных языков. Обычно это итальянский, французский или немецкий, на выбор. То есть вы можете выбирать. Значит, школы в Хорватии бесплатные. Вы только платите за учебники. Ну, печатные тетради в среднем это стоит 12-13 евро. То есть мы, я заплатила 100 кун. Это с первого по 4 класс, то есть младшие классы. Если это старшие классы, то ребята заплатили, по-моему, 200 кун. Ну, это, в общем, покупайте набор учебников, печатных тетрадей. Вот. По поводу канцелярии, тоже вы покупаете самостоятельно, но для украинцев существуют такие организации как Красный крест, потом если у вас есть зеленая книжка конечно же, потом есть Caritas, в котором есть канцелярия, вы можете взять пластилин, ручки, карандаши, вот допустим такие наборы нам выдали в Красном кресте, цветные карандаши, пластилин, то есть все это бесплатно, ну, до мелочи, там, допустим, линейки, стирачки. Это то, что нам дали без... ну, как бы бесплатно, ребенок может спокойно этим пользоваться. Дальше, поскольку у нас маленькая школа, э, столовой там нет, э, но после третьего урока у них есть большой мор, это большая перемена. Э, то есть я даю с собой какой-то бутерброд, чай либо водичку на выбор, если жарко там, либо холодно. Э, и ребенок может, допустим, пообедать в школе. Но поскольку уроки всего лишь там ну, 5-7 уроков у него в среднем, Поэтому, ну, бутерброда вот, достаточно. Значит, школы в Хорватии начинаются, начинают свою учебу с 5 сентября до 21 июня. Точно так же, как у нас, есть там, небольшие осенние каникулы, очень большие зимние каникулы, потому что школы предусматривают, что здесь очень много иностранцев живет и учится, поэтому естественно, разные веры и разные религии, и разные праздники. Допустим, если у нас начинается Рождество, да, там 5-7 января, то у них, конечно же, это 25 декабря. То есть поэтому будут каникулы зимние около месяца, по-моему, идут там с конца декабря, то есть и заканчиваются аж в конце января. Потому что у всех народов в разное время праздники это предусматривается, ну, то есть как бы... Каникулы тоже есть. Значит, школьная форма отсутствует. Вы можете привести ребенка, если очень тепло, можно шорты, футболочка, сандали, кепка. То есть, единственное, не можно приводить в майке. То есть, обязательно должен быть какой-то рукавчик. Если это девочка, то юбка, конечно же, не очень короткая, там, ну, приличной длины. Что еще? Также в хорватских школах есть дополнительные учителя, которые могут подучить ваших детей. Например, если у вас слабый хорватский язык, а вам приходится учиться в хорватской школе, здесь нет, допустим, украинской группы учеников, потому что это маленькая школа. Здесь есть просто группа для иностранных детей, которые приехали с разных стран. И ему как бы выдается репетитор, учитель хорватского, для изучения и ознакомления языка, для того, чтобы в дальнейшем было полегче учиться. Вот, допустим, Сярослава, моим сыном, которому 8 лет, вместе с ним ходит заниматься Немецкий мальчик, ему 13 лет, он немножко знает английский язык, и они учатся вместе. То есть его в группе 4 человека, две украинские девочки возрастом 13-14 лет и Ярослав 8 лет. Но они все знают немного английский язык, потому что преподаватель преподает только на английском языке и при помощи, допустим, картинок. Это абсолютно бесплатно, это выдается учитель на год для того, чтобы подтянуть местный язык и свободно учиться в школе это очень хорошо и в дальнейшем для того, кто хочет остаться жить, допустим, в этой стране. Или если ты хочешь поступить, допустим, в университет, в гимназию. нужно обязательно знать э, хорватский язык. Значит, в хорватской средней школе Слатина э, имеется пятибальная система. Значит, оценки исчисляются от 1 до 5 баллов, из которых 5 это отлично, отлично хорватскую, 4 то я добро, Три то є добр, два то, то є доволен, 1 є недоволен. Тобто оцінка 2, это как наша три, ви можете її ще ну. Спорить, хотите, пересдавайте, хотите нет. Ну, то есть двойка это нормальная оценка. Если у тебя, конечно, один, то тебе нужно пересдавать экзамен, либо тебе нужно пересдавать, ну, переписывать контрольную работу. Конечно, приходится потрудиться. Ну а так в среднем, допустим, если у вас средний вал за год 3,75 оценка ваша то это будет результат очень хорошо это как наши 4 поэтому если вы видите в рейтинге цифры 3 не переживайте это нормальная оценка ну конечно все стремятся на 4 также существуют родительские собрания для меня был это очень необычный опыт. Потому что когда мы приехали, мы разговаривали только на английском языке. Хорошо, что мы его учили. Хорошо, что мой ребенок учил у с 5 лет, только так он общается с учителями в школе. Но единственная загвоздка наш классный руководитель, принципиально не говорит на английском языке, учит, говорит: учите хорватский и сверх. То есть, конечно же, мы сразу же взяли себе очень хорошего учителя на всю семью. Ее зовут Анна, прекрасная девушка, очень умная, воспитанная. Ну, в общем, это просто было чудо. Благо, она очень хорошо знает английский язык, она немного понимает э, нашу речь, потому что хорватский с личный до да, украинского, и то было вроде добро В общем, э, с собраниями было все сложно, но мы взяли репетитора, занимались хорватским языком. И самые главные вопросы, конечно, поначалу я переводила в переводчике, и при помощи телефона, или э, можно было поговорить эти вопросы, ответы. И... Так мы общались с учителем хорватского. Конечно, когда мне что-то не нравилось, я переходила на украинский язык, либо на русский. И я говорю, я просто надеюсь, что вы меня понимаете. В общем, такие были родительские собрания. Наши мамы украинские очень активны на собраниях, потому что хорватские все сидят, голова вниз, что-то не так, учитель наругал, дети плохо учатся. Ну, я как настоящая украинская мамаша сказала, мой сын самый умный. Он плохо учится, потому что он еще не выучил ваш язык. И вообще у вас проблемки нет. Мне ничего не нравится. А в Украине было все хорошо. Учите, старайтесь. Мне все равно, как вы будете учить. Но, в общем, старайтесь. Вот такой был опыт. Ну и мы друг друга поняли. Все хорошо. Ребенок учится. Успеваемость у него очень хорошая. Это английский язык, информатика, физкультура, естественно, потому что это мальчик. Ну, в общем, справляемся. Значит, в начальной школе с 1 по 4 класс. А, действуют э, стандартные предметы, это, допустим, хорватский язык, э, ликовная культура, это есть э, рисование наше, а, потом глазбина культура, глазба это музыка, ну, музыка, пение, затем э, идет уже с первого класса, как и у нас, это английский язык обязательный, а, потом математика, природа и дружба, это у них как природоведение идет, а, что там еще, Телесна, издравленная культура, то и физкультура. Ну, и в принципе, вот в третьем классе у Ярослава есть информатика. Была и в втором классе, сейчас и в третьем. Также есть, как и в наших школах, это классный час, информационный, информационный урок, это какие-то дополнительные. Кстати, если очень низкая успеваемость ученика, ему может быть предоставлен, это называется ассистент. То есть выдается школой ассистент, человек, который сидит рядышком с учеником, у которого плохая успеваемость, и он слушает, записывает, то есть делает все то, что не успевает ребенок сделать на уроке. Это очень удобно, это очень популярно, особенно когда, вот если в сплите взять школу, допустим, огромная школа, и мальчик, допустим, немножечко с ну, отклонениями, какими-то, скажем, да, тогда ему предоставляется учитель, он учится со всеми в классе, и это нормально, никто не ограничивает их. То есть ему выдается специальный э, ассистент. Также это ну, очень модно в таких частных школах, там, где есть родители, которые действительно. Беспокоиться за успеваемость ученика, если не думает, что что-то не улавливает либо забывает. Ну, может быть, для того чтобы дети не прогуливали школу, это тоже очень важно. В общем, выделяется э, ассистент. Значит, и по поводу кружков в школе. Есть, ну вот, допустим, в нашей маленькой школе в сладине есть кружки. Значит, Ярослав в том году играл в футбол. Это было просто на перемене между уроками, это абсолютно бесплатно, ему даже выдали какую-то красную футболку, чтобы он приходил в ней, играл. Вот. Если платные кружки, это была какая-то борьба, по-моему, дзюдо, предлагали игру на гитаре или гондоле, значит, цена была небольшая, я даже не помню, потому что мы не пошли на эти кружки, но, в общем, если есть кружки, то чисто символическая цена. То есть заняться есть чем. Если речь идет о крупных городах, то, конечно, кружки более ну, такие расширенные. То есть там можно пойти и на художественный кружок, можно и на любую борьбу тоже. Что еще можно? Ну, Там, допустим, сейчас очень хорошая программа для украинских детей. Бесплатно есть благотворительные организации, делают кружки там, допустим, шахматы моделирование, ну, конечно же, студия там, допустим, дизайна может предлагать некоторые какие-то, ну, может быть, пробные уроки. Также, что еще? Ну, в основном, конечно, да, кружки платные, если это в основном кружки будут, тогда, ну, не только в школе есть дополнительные образовательные школы, это вот школа программирования для детей, по-моему, с 7 до 13 лет. То есть можно дополнительно еще следить. То есть, в принципе, все то же самое, что у нас. По нашему желанию мы можем углубить нашего ребенка, засыпать еще больше знаниями, учебой. И выбор здесь очень хороший. Хорватские учителя очень терпеливо относятся к иностранным детям. То, что приехали сейчас украинцы, для них это не испытание, потому что до этого приезжало очень много иностранных детей, которых приходилось переучивать на хорватский язык. Поэтому даже с украинскими детьми им легче, потому что, опять-таки я повторюсь, хорватский язык очень подобный к украинскому и русскому. Поэтому те, кто общаются на этих языках, очень легко подхватывают. И в случае, если учитель вас не понимает, ученик что-то может сказать, но, в общем, друг друга все понимают, разумеют. Вот. Поэтому очень хорошие учителя, очень внимательные, очень с пониманием относятся, особенно если это украинские дети, с уважением. Допустим, у моей племянницы в школе на примете математики был случай, когда учительница подбежала и говорит, «Боже, Ева, ну ты же не знаешь язык, как же ты будешь учиться? Наверное, я тебе включу украинские субтитры». То есть она сдачу по математике при помощи проектора включила и потом это все перевела на украинский язык, распечатала включила каким-то образом субтитры, то есть ребенок спокойно понял предмет, пришел домой, у него был готовый лист с математикой и на украинском языке, и она прекрасно решила свои задачи. Также у нее хватает времени еще сканчивать онлайн украинскую школу поэтому учителя очень внимательные, спасибо огромное всем за терпение, за понимание. Но опять-таки мы идем навстречу, мы учим хорватский, хорватский, который в школе и так преподают, и плюс еще дополнительно занимаемся, приглашаем к себе репетиторов, поэтому ну, то есть это работа, конечно, ну, двух сторон. Значит, а сейчас хочу вам показать, какие у них учебники. Значит, вот за второй класс, допустим, у Ярослава остались, цвет речи это хорватский язык значит тоже идет печатная книга они там пишут, выполняют задания и такая же печатная тетрадь алфавит то есть дается тетрадка для того, чтобы это почерк моего любимого сына да, в хорватском языке значит тетрадь с прописью Единственное, конечно, нам было непонятно, допустим, когда идет урок, они могут начать с первой страницы книжки, но задание я могу почему-то найти абсолютно в другой странице. Они используют вот такие закладки. Вот я могу найти по этой закладке нужный мне предмет, нужную мне задачу. И пишут просто ДЗ и отмечают это все крестами. Ну, то есть для меня это было очень неудобно, потому что, оказывается, допустим, на завтрашнем уроке они будут начинать, допустим, с первой страницы. Это было очень сложно для меня, потому что мы привыкли, что у нас предмет идет страница за страницей. Допустим, первое мы проучили, второе – это будет домашнее задание. Здесь почему-то они перескакивают с темы на тему, то есть ну, для меня это было очень неудобно. Поэтому очень много домашнего задания было не сделано, потеряно, ну, потом разобрались. Точно так же и по математике. Значит, что у них есть еще? Учебники по английскому языку. Это программа Oxford. Мне очень нравится, очень удобно. Можно найти в электронном варианте и книгу, и тетрадь. И по ним можно прослушать аудио для того, чтобы изучить, повторить какие-то песни, какие-то стишки, которые просят нас выучить. То есть ребенок не потеряется. Глазбина, культура — это музыка. Все книги тоже, как у нас, очень цветные, очень красивые, очень приятно с ними работать. Вот, что у нас есть еще? Тетрадки хотела показать. Ну и также прилагаются и обычные тетрадки. Это называется у них писанки. Писанки или бельежницы, это есть тетради на хорватском языке. То есть по природе чаще всего это вот такие большие тетради прописные. И по хорватскому по лекции точно так же. Что еще у нас? Ага, это был третий класс. Учебник английского за второй класс. Немножко иногда бывают книжки потрепанные, родители жалуются, потому что это все платно. Ну, в общем, ладно, учимся, как учимся. Вот, тетради много, печатные книжки, обычные тетради, носим очень тяжелые. Вот. Домой также бесплатно выдаются книжечки на хорватском языке. Допустим, здесь была тема не была тема. Поведение себя дома. То есть как безопасно нужно вести себя дома. Не играть со спичками, допустим, не поджигать кота. Это такие шутки. Вот, допустим, не оставлять на плите э, зажженную сковородку и вообще не включать плиту, если родители не дома. Ну, просто такие книжечки дают. Немножко вам показать школу внутри. Двухэтажная. такой уголочек с расписанием. Здесь несколько кабинетов. И очень миленький школьный друг говорит. Вот такая симпатичная шкопа. Так она выглядит. Миниатюрная. Аккуратненькая. Так можно пройти немножко вверх. Зона отдыха небольшая. На этом все. Обзор окончен. Я надеюсь, это видео вам было полезно. Особенно людям, которые надумали переезжать, мигрировать, искать себе новый дом. Я думаю, это вам будет очень интересно. Потому что для нас это было новым опытом. Увидимся. Ну что, Ярослав, как в школе было? Все понравилось? Да, все хорошо. Сегодня было 5 уроков, но у нас как бы не было природы, потому что у нас было два английского, но все равно было 5 уроков. Я поняла. пришли мы на хорватский, короче, учу я хорватский. Три урока у меня сегодня было, что там, понедельник как то бывает два-три-один, ну, с этого уже класса с третьего начался уже по три по урока. Угу. Получается три часа. Понятно. Тебе И... все понравилось? Учителю тебя по-хорватскому хорошие? Ну да, она не любит сниматься в кадрах. Угу, угу. Понятно.